Как забраться на высокую стену с помощью зарядов ветра? Если научиться, то будет очень просто. И, конечно же, я буду все показывать на своем сервере. Подать заявку можно у меня в телеграм-канале. Ссылка в описании. Приступим. Находим стену, которая вам нужна. В моем случае это стена замка. Берем заряды ветра и смотрим внимательно. Наводимся на стену, как показано на видео. Это будет первый прыжок. Все последующие прыжки нужно делать так, чтобы прицел был нацелен чуть ниже, чем на первом прыжке. Вот так должно выглядеть полное взбирание на стену. А если при последующих прыжках мы не будем чуть-чуть опускать прицел, то мы просто не взлетим. Если было интересно, ставь лайк и подписывайся. Так что теперь ты знаешь,